И всем привет, с вами София Блогер. И сегодня я сделаю обзор вот такой вот игры. Это игра про поп-ит. Это надо делать поп-иты. Вот. Сейчас она быстро загрузится или нет? Нет. Просто она иногда загружается долго. Пришлось включать на паузу, потому что игра зависла и долго загружалась. Вот, это все попыты. Вот сейчас я... Первый желтый. Это кругленький. Мой первый, который просто показывали единорожка. Потом вот бонусный уровень. Это вот есть такие бонусные уровни, где ты берешь и делаешь, как хочешь. Вот это бонусный уровень с пазликом и с бабочкой. Там, не знаю, это почти всегда. Вот. Надо полопать. Тут только... О, это да, этого. Одна не осталась. Так. Так, вот. Время бежит? Или это... А нет, это не время бежит, это пупырки сколько я полопала. Или это очки, не знаю, это сразу. Вот. Так. Сейчас поставлю на паузу и то. Вот я выиграла этот ананас. Ну что, посмотрим. Вот эту вот бабочку, которую я лопала, я делаю ее. Вот. И там я добавила какой-то лизун, или что это, шарик какой-то лизунный. И добавила утенка. Вот все. Не знаю, будет на следующем попыте будет такое. Но очень хочется, чтобы было. Вот. Это я хочу выйти. Это, короче, бонус на эти, если не хочется. Но я не хочу делать это. Вот. Я хочу делать попытки. Вот формочки можно выбрать. Я выберу... О, у меня вот такая звездочка. Кексик. На кексик не буду. Я это... обычную звездочку. Вот тут выбрать можно. Вот, например, это. Но я не хочу. У меня звездочка радужная. Такая же прям. Но я ее сделаю просто вот цветов, которые я хочу. Вот. Такой. Подзавис. Нет, зеленый я не хочу. Так, не беру что-то. Синий. Вот. А может, надо просто нажимать? Так. Что-то подзавис. А вот. Вот все цвета. Вот. Вместо что-то я не ставила. Либо уточку, либо ананас. Не знаю, правда, как я это умещать буду. Ну, утка. Если утка получится, ура, получилось. Вот радужный еще добавлю один. Места так нет. Так, они все раскидали. Ой. Сейчас. Пресс. Ну, давай-ка. Так. Каша-малаша называется. Так, ну что. Ну, реалистично.
Мне кажется, серединка чуть-чуть никак, но у настоящего вживую, который это. Тут игра на английском, все, ну тут понятно. Так, ну что, зависло. Игра почему-то не работала, зависла на рекламе. Ну так, я все показала про эту игру, сделала обзоры. И поэтому всем пока-пока.